В маленьком приморском городке под названием Рейвенпорт проходило обычное судебное заседание. Зал суда с панелями из темного дуба, пропахший старой бумагой и молчаливым ожиданием, возглавляла судья Элеонора Грей, женщина с железной хваткой и острым умом. Ее уважали за беспристрастность и остроумие, которое она метко вклинивала даже в самые напряженные моменты. За десятилетия службы она была уверена, ее ничто уже не может удивить. На скамье подсудимых седой, худощавый мужчина по имени Саймон Харпер. Его обвинили в краже, буханке хлеба и небольшой пачке чая из местной лавки. На первый взгляд случай почти анекдотический. Пара зрителей едва сдерживала улыбку, а сама судья уже машинально подбирала краткий приговор: небольшой штраф или пара суток заключения. Саймон признал вину сразу. Тихо, без оправданий, без жалоб. Это слегка выбило Элеонору Грей из привычного ритма. Она уже тянулась к протоколу, когда мужчина неспешно достал из потертого пальто старый блокнот. Не для защиты, не для слез. Он просто раскрыл страницы, исписанные аккуратным, почти каллиграфическим почерком. Там были даты, события, а среди них имя, которое повторялось снова и снова — Элеонора Грей. В 1985 году юная Элеонора, только начавшая работать младшим юристом, попала в серьезную аварию. Родственников поблизости не было, друзей единицы. Но был кто-то, кто каждый день появлялся незаметно. Приносил еду, убирал почту, выгуливал ее любимого пса, передавал деньги на лекарства и исчезал, не ожидая благодарности. В 1990 году, когда она переболела гриппом, кто-то снова оставлял у ее двери термос с горячим супом. Имя этого человека она так и не узнала. Или когда-то знала, но со временем вытеснила из памяти. Теперь этот человек сидел перед ней, уставший, в поношенной одежде, обвиненный в мелкой краже ради своей внучки. Он не просил пощады, он просто напомнил. И она вспомнила. Зал замер. Судья Грей медленно отложила бумаги. В ее взгляде исчезли строгость и ирония. Осталось только удивление и благодарность. Обвинения были сняты. А сама Элеонора впервые за долгие годы склонила голову не как судья, а как человек, которому напомнили: добро не исчезает. Оно может затеряться на годы, но обязательно вернется в самый нужный момент. Эта история вскоре облетела весь Рейвенпорт. Она стала живым напоминанием: настоящие поступки не забываются. Они возвращаются, чтобы исцелить, чтобы пробудить, чтобы напомнить нам, кем мы были и кем еще можем быть. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.